Тормоза скрипят. Сразу думаешь, все, колодки умерли. Но не спеши. Скрип – это не всегда повод для паники. Во-первых, новые колодки часто скрипят в первые дни. Притирка. Во-вторых, пыль, песок или влага могут попасть между диском и колодкой. А еще неоригинальные или слишком жесткие колодки часто шумят. Но если звук постоянный, визг на торможении или металлический скрежет – это тревога. Возможно, колодки стерлись до железа и уже режут диск. Вывод – скрип – не приговор, но и не шутка. Услышал? Поехал на диагностику. Подписывайся, рассказываю, где страх, а где реально проблема.